Любовь – это самое важное слово на любом языке мира, которое играет главную роль в нашей жизни. Любовь не просто так входит в основу тысячи книг, фильмов и песен. Как утверждают психологи, самая главная потребность человека – это любить и быть любимым. Ради любви мы готовы подниматься в горы, переплывать океаны, идти по пустыне и преодолевать любые трудности. Без любви наши жизненные трудности кажутся непреодолимыми, и каждый человек воспринимает любовь по-разному. Кто-то захватывает территории, а кто-то устраивает дуэли. И очень часто мы говорим на разных языках любви и недоумеваем, почему нас никто не понимает. Мы настойчиво продолжаем говорить на своем языке, забывая о том, что все мы разные, и все мы переживаем любовь по-разному. Но если мы начнем говорить на языке любви своего партнера, то научимся по-настоящему выражать свои чувства и сможем наполнить свои отношения любовью и счастьем. Всем привет! С вами снова Жека, и это мое первое видео в этом году. Если честно, я за вами за всеми очень соскучился. В прошлом году я выпускал каждую неделю видео о том, как раскрывать свой потенциал и становиться счастливее. В этом году я буду выпускать немного реже, потому что в прошлом году я переехал в Лондон и начал работать full time. И очень сложно выпускать каждую неделю новое видео, не жертвуя качеством, а мне хотелось бы выпускать хороший контент без потери качества. И первое видео в этом году хотелось бы посвятить самому главному в нашей жизни – это любви. Я думаю, смысл жизни каждого человека – это любить и быть любимым, потому что без любви мы просто не можем по-настоящему быть счастливыми. И у каждого из нас без исключения есть такой резервуар любви, который все время должен быть наполнен. Причем этот резервуар может быть наполнен только тогда, когда с нами говорят на нашем родном языке любви. И если наш партнер будет говорить с нами на своем языке любви, то мы его попросту не будем понимать точно так же, как украинец не поймет китайца. И цель этого видео – помочь узнать свой основной язык любви, а также определить язык любви своего партнера для того, чтобы начать говорить на одном языке, при этом укреплять отношения и становиться счастливее. Поехали! Я думаю, для многих будет знакомая ситуация, когда мы встречаем физически привлекательного человека с прекрасными чертами характера, и в этот момент активируется наша система любви. После этого мы всеми способами пытаемся поближе узнать этого человека, идем с ним на свидание, затем назначаем второе, после чего мы уверены, что это любовь. Но на самом деле это не любовь, это влюбленность, которая на первых этапах знакомства с новым человеком у нас вызывает эйфорию, и мы становимся одержимыми друг другом. Мы засыпаем, думая друг о друге, и просыпаемся с мыслью об этом человеке. И все в жизни становится настолько неважным, единственное, чего мы хотим, это быть вместе с этим человеком и сделать его счастливым. Мы ходим вместе за ручку, все время хотим обниматься, разговаривать, целоваться. И нам кажется, что это чувство влюбленности будет длиться бесконечно. Но, как оказывается, влюбленности для крепких отношений недостаточно. Тут нужна настоящая и крепкая любовь. Потому что наша базовая потребность – это не влюбиться, а быть любимым другим человеком. И настоящая любовь не сможет прийти, пока не пройдет эта эйфория от влюбленности. И для того, чтобы наполнить резервуар любви нашего партнера, нам нужно научиться говорить на его языке любви. И всего существует 5 языков любви, первый из которых – слова поощрения. Как сказал Марк Твен, я могу прожить 2 месяца за счет хорошего комплимента. Если у вашего партнера основной язык любви слова поощрения, как у Марка Твена, то мне почему-то кажется, что ему понадобится немного больше, чем полкомплимента в месяц. И вот некоторые примеры слов поощрений. Ты так классно выглядишь в этом костюме, или тебе очень идет это платье. Второй пример.
Мне очень приятно, когда ты меня забираешь с работы, спасибо тебе за это. Или, например, спасибо за то, что забрал детей со школы, я это очень ценю. Четвертый пример, я тебе очень благодарен за то, что поддерживаешь наш дом в чистоте. Или просто сказать: спасибо тебе, что ты есть в моей жизни. Без тебя она бы не имела смысла. Эти слова будут помогать нашему партнеру, у которого основной язык любви слова поощрения, что мы его любим и его чаша любви будет наполнена. Хотя чаще всего вместо слов поощрения мы слышим слова критики и требования. Например: когда ты уже выкинешь мусор? Почему ты не можешь сделать это сразу, когда я тебе говорю? Или: сколько можно тебе напоминать, чтобы ты не разбрасывал вещи по всему дому? А бывает еще: почему я должна одна убираться в доме? Если мы будем говорить эти слова нашему партнеру, у которого основной язык любви будет слова поощрения, то для него они будут означать: я тебя не люблю. И они будут опустошать чашу любви и делать его несчастным, потому что он будет думать, для того, чтобы заслужить любовь, нужно что-то сделать. Хотя любовь не может возникнуть, когда от нас что-то требуют. Она возникает только тогда, когда мы добровольно что-то делаем. Поэтому если ваш партнер имеет основной язык любви слова поощрения, вместо требований и критики говорите ему комплименты каждый раз, когда он делает то, что вам хочется. В этом случае они будут намного больше мотивированы это делать, чем когда вы будете от них это требовать. Если вам очень понадобится помощь вашего партнера, то вместо директивы и требования мило попросите его об этом в вопросительной форме, предоставив ему выбор. Например: ты не мог бы, пожалуйста, вынести мусор? И после того, как он это сделает, обязательно похвалите и скажите: у тебя это так классно получается, как ты это делаешь? Самое главное, все время говорить искренне, от души и не переборщить, потому что переполненная чаша — это тоже не очень хорошо. Второй язык — это качественное время. На этом языке любви говорят люди, которые ценят, что мы проводим с ними время, не разделенное ни с кем другим, уделяя им все внимание. Посмотреть фильм вместе или встретиться с друзьями не относится к качественному времени, потому что в этом случае вы уделяете внимание фильму или друзьям и очень мало времени уделяете друг другу. Когда мы уделяем время своему партнеру, даже 20 минут своего внимания, то вы отдаете друг другу 20 минут своей жизни. И у вас больше никогда не будет этих 20 минут, потому что они уже в прошлом. И это очень мощное проявление любви друг к другу. Но опять же, то, что заставляет одного человека чувствовать себя любимым, может вовсе не откликнуться в другом человеке. И это нормально. Нормально быть разными. В этом мир и прекрасен, что все люди разные и говорят на разных языках любви. Поэтому, если у вашего партнера главный язык любви — это качественное время, то для того, чтобы проявить ему свою любовь, вы можете провести выходные вдвоем в каком-нибудь новом месте, пригласить своего любимого человека на свидание в ресторан. Даже если вы уже много лет женаты и у вас есть дети, это может привнести изюминку в ваши отношения. После рабочего дня просто уединитесь вдвоем, выключите телевизор, поставьте телефон на бесшумный режим и просто поговорите по душам. Узнайте друг у друга, как прошел день. Поехать вдвоем в отпуск, сходить на прогулку или на пикник. Делайте все то, что вам нравится, но самое главное — только вдвоем. Один из самых главных проявлений любви к человеку, у которого основной язык — это качественное время, это умение слушать. Я сам недавно понял, что на самом деле не умею слушать по-настоящему. Сейчас попытаюсь объяснить, что я имею в виду. Когда наш партнер рассказывает о своих чувствах, эмоциях и что стало причиной, то мы всегда пытаемся найти решение проблемы. Хотя на самом деле то, что нужно нашему партнеру в данный момент, это просто выслушать его, понять и проявить сочувствие. При этом очень важно соблюдать зрительный контакт, ничем кроме этого не заниматься, например, смотреть в телефон или в окно, следить за языком тела нашего партнера и не перебивать, дать ему возможность высказаться. В этом случае ваш партнер будет чувствовать ваше присутствие, а также сильную любовь. Третий язык любви – это получение подарков. Здесь все очевидно и просто. Люди, у которых этот язык является основным, чувствуют любовь больше всего, когда получают подарки. Для нас важно то, что о нас помнят и думают, когда выбирают этот подарок. Каждая мама помнит тот день, когда ее ребенок дарил ей цветы с местной клумбы. Или рисунок, который они сделали специально для нее. Ведь они думали о своей маме, когда срывали цветы или рисовали. Это и есть самое настоящее проявление любви. На каждой церемонии бракосочетания жених и невеста обмениваются кольцами, которые являются символом крепкой любви и верности.
Если ваш партнер визуал и у него основной язык любви получения подарков, то для него очень важно будет увидеть этот подарок. Для других типов личности формат подарка не важен. Он может быть любого размера, формы или цвета. И не стоит ждать специального момента для того, чтобы подарить подарок своему любимому человеку. У каждого из нас разные отношения с деньгами. Кто-то любит их тратить, кто-то любит собирать или инвестировать. Но если мы научимся дарить подарки своему любимому человеку, у которого основной язык любви получения подарков, то мы будем инвестировать в любовь и счастье в наших отношениях. Даже если этот язык не самый главный для нашего партнера, то ему в любом случае будет приятно получать от нас подарки, просто потому, что мы думали о нем, когда его выбирали. Четвертый язык любви – получение помощи. На этом языке любви говорят люди, которые хотят, чтобы их партнеры помогали им делать то, что для них важно. К таким проявлениям любви могут относиться приготовить обед и накрыть стол, после обеда помыть посуду, или убрать квартиру и навести порядок в шкафу, или, например, оплатить счета или выгулять собаку. То есть все действия, которые вы знаете, что вашему партнеру будет приятно, если вы их сделаете. Если они будут сделаны добровольно и с позитивными намерениями, то ваш партнер будет чувствовать любовь и заботу. Но если мы прекращаем оказывать помощь любимому человеку, то для него это будет означать, что мы перестали его любить. Но тут есть очень тонкая грань. Если мы будем делать что-то, потому что должны это делать, то мы не сможем заполнить чашу любви нашего партнера. Но если мы будем делать все добровольно и потому что искренне хотим показать свою любовь, тогда мы сможем этого добиться. И не стоит требовать любовь у своего партнера. Мы можем попросить о помощи, потому что просьба указывает направление любви, а требование блокирует ее поток. В этом случае вы можете составить список со своим любимым человеком, что вам приносит ощущение любви со стороны партнера. Это могут быть заправлять кровать каждый день, выкидывать мусор или мыть после обеда посуду. И повторюсь, это все должно быть добровольно, но не принудительно. И пятый заключительный язык любви – это физические прикосновения. Большое количество исследований показывают, что прикосновения оказывают очень сильное влияние на развитие ребенка. То есть дети, которых чаще держали на руках, поглаживали и целовали, имеют более здоровое психологическое и эмоциональное состояние, чем те, которых обделяли физическими прикосновениями. Когда мы держимся за руки, целуемся и даже занимаемся сексом, то мы таким образом проявляем друг другу любовь. Для людей с основным языком любви физические прикосновения нужен постоянный контакт со своим партнером, потому что без него они не чувствуют себя любимыми. И для них прикосновения говорят громче, чем слова, которыми можно проявить как любовь, так и ненависть. Поэтому не все прикосновения, которые нравятся тебе, будут нравиться твоему партнеру, потому что мы все разные, и здесь лучше обсуждать. Для человека, у которого главный язык любви физические прикосновения, нет ничего важнее, чем держать его за руки, когда ему плохо. И когда твой партнер плачет, то это очень хорошая возможность для проявления любви. Потому что тяжелые времена пройдут и забудутся, а нежные прикосновения запомнятся навсегда. Поэтому при каждой возможности обнимайте своего любимого человека, гладьте ему спинку, держитесь за руки. Это будет помогать наполнять его чашу любви и укреплять отношения. Ну что, я думаю, все уже поняли отличия между 5 языками любви. Давайте на всякий случай на них еще раз взглянем. Первый язык – это слова поощрения. Второй язык любви – это качественное время. Следующий – получение подарков. Четвертый – это получение помощи. И пятый – это физические прикосновения. И некоторые люди смогут сразу определить свой язык, а также язык любви своего партнера. Поэтому посмотрите на этот список еще раз и задайте себе вопрос, что для меня важнее всего получать от своего партнера. Если тебе было сложно сразу определить свой язык любви, следующие вопросы помогут тебе это сделать. Первый вопрос: в какой ситуации ты чувствуешь любовь своего партнера больше всего? Второй вопрос: что ты хочешь получать от него на регулярной основе? Третий вопрос: что тебя больше всего задевает, когда твой любимый человек не делает? Четвертый: что ты чаще всего просишь в своих отношениях? И заключительный вопрос: как ты чаще всего проявляешь свою любовь к партнеру?
После того, как ты получишь ответы на все вопросы, ты сможешь их отнести к какому-то конкретному языку любви. Если для тебя одинаково важны два языка любви, то ничего страшного, возможно, ты двухязычный, тем самым легче твоему партнеру наполнять твою чашу любви. Даже если другие языки для нас не так важны, мы все равно хотим получать на них любовь. Возможно, не так часто, но тоже регулярно. Поэтому, если у твоего партнера основной язык любви — это физические прикосновения, то это не значит, что ему не нужно говорить слова поощрения. И после того, как ты узнаешь основной язык своего партнера, задай себе один самый главный, пожалуй, вопрос в отношениях. Это: какие привычки я хочу выработать для того, чтобы он всегда чувствовал мою любовь. На этом шаге ты можешь открыто поговорить со своей второй половинкой и обменяться идеями, как вы можете подпитывать свои отношения. Самое главное, чтобы вы проявляли эти знаки любви добровольно, но не принудительно. И в конце этого выпуска хотелось бы подытожить. Не знания делают нас счастливее, а то, что мы с этими знаниями делаем, а точнее, какие привычки вырабатываем. И привычка формируется где-то от 21 до 66 дней. Поэтому давайте после просмотра этого видео первое определим основной язык любви у себя и своего партнера. И если ты еще не встретил свою любовь, не волнуйся, всему свое время, и ты обязательно ее встретишь. Самое главное в это искренне верить. А сейчас ты можешь определить язык любви того человека, с которым ты чаще всего общаешься. Второе, определить, какие привычки ты хочешь вырабатывать для того, чтобы наполнить чашу своего близкого человека на регулярной основе. Ведь любовь — это так же, как и еда, нам нужна всегда, а не один раз в 2 месяца. И третье, начать выполнять все действия для того, чтобы эти привычки стали частью нас, и мы даже не задумывались над тем, что мы наполняем своего партнера любовью и счастьем. Давайте учиться говорить на разных языках любви, как можно чаще на них говорить, дарить свою любовь и делать этот мир лучше. Спасибо всем, кто досмотрел это видео до конца, а особенно тем, кто поставил лайк и подписался. Я буду как можно чаще выкладывать видео, и это будет не реже, чем 1 раз в месяц. А пока у тебя есть время для того, чтобы применить все знания на практике. Всем добра и любви, до скорой встречи, пока!